День 16. Делаю зарядку, перехожу к холодному душу. На завтрак была творожная запеканка. Спасибо жене. Едем к дому, снимали дранку. Интересное занятие. Продолжаю возить строительный мусор. Часть дранки сняли. Как все снимем, будем решать, что делать со стенами. Готовим мини-пиццы, нарезаем куриную грудку, жарим, солим и перчим. На тесто мажем томатную пасту, добавляем грудку, болгарский перец, сыр гауда, моцарелла. Ставим в разогретую духовку на 8 минут. Готово. Да, я жертва маркетинга. Пора домой, чтобы сделать отжимания и закрыть 81 день.